Ребята, давайте играть. Я хочу стать учителем. Я буду учить детей, чтобы они все умные были. Грабителем. Грабить банки. Потому что в этой жизни по-другому никак. Доктором. Я думал, грабителем банки. На банке будете грабить тоже. Своим другом вместе. Полицейским. Буду бандитов арестовать. Только они банку крадут, я их сразу арестую. Так вот вы и встретились. Тут был один бандит. Так, может, вам сейчас прям разобраться? Меня зовут Виолетта. Грушников Данил. Меня зовут Даша. Рома. Эля. Саша. Мухаммад. Меня зовут Геля. Арина. Рома. Юля. Меня зовут Виталина. Даша. Рита. На огромном небе место хватит всем. Мы найдем друзей в далеком космосе. Мы готовы к веку информации. Полетим искать цивилизации. Будет небо над землей прекрасное. Мы раскрасим мир цветными красками. Будут будни яркими и пестрыми. Мы идем за платьями и сестрами. Я хочу стать пожарником. Спасать людей буду. Пилотом. Управлять самолетами и вертолетами. Полицейским. Смотреть за безопасностью. Я буду с пестика стрелять. Чтобы меня боялись. Доктором. Я буду лечить людей. Моряком. Что будешь делать? Стоять. По рыбам. Продавцом конфет. Конфеты буду хавать на халяву. Клевая задумка, я поддерживаю тебя. Водолазом. Ловить рыбу. Жарить и кушать. Может, ты тогда свой ресторан откроешь? Не ресторан, это сложно. Что там сложно? Ну, можно. Можешь рыбу продавать. Ладно, в принципе, можно. Можно целый магазин потом. Парикмахером. Хочу, чтобы все люди были красивыми. Косметологом. Людей ногти красить, отправлять брови, ну и всякое такое. Я хочу стать стюардессой. Я буду летать по самолетам. Людям раздавать еду. Пылью текучей по грудь занесен. В медленной речке вода
как стекло. Где-то есть город, в котором тепло. Наше далекое детство там прошло. Ночью из дома я поспешу. В кассе вокзала билет попрошу. Может, впервые за тысячи лет. Дайте до детства плацкартный билет. Тихо кассирша ответит: билетов нет. Я желаю своим друзьям здоровья и счастья. Я желаю, чтобы они тоже выросли и были грабителями. Чтобы они были здоровы, счастье, и у них были, ну, когда они выросли, ну, у них были хорошие друзья. Я желаю своим друзьям, чтобы они были сильными, добрыми и отважными. Я желаю им счастья. Они учились на одни пятерки и добра. Счастья, здоровья, силы, мужественности, отваги. Я желаю своим подружкам счастья, здоровья, чтобы они со мной дружили. Счастья и любви. И чтобы они росли большими, и их окружали только хорошие друзья. Я хочу, чтобы девочки все были хорошие и красивые. Счастья. Я желаю, чтобы они были хорошие. Я желаю, чтобы у них было очень много счастья, чтобы у них много денег было, когда они выросли, и чтобы у них было много работы. Я желаю своим друзьям, чтобы они получали в школе пятерки. Ну что, дружище, как ей возразить? Дорогу в детство, где еще спросить? А может, просто только иногда лишь в памяти своей приходим мы туда. В городе этом сказки живут, шалые ветры с собою зовут. Там нас порою сводили с ума сосны до неба, до солнца дома. Там по сугробам не слышно шла зима. Влюбились? Да. Желаю родителям хороших днев и чтобы им было легко с детьми. Счастья, здоровья. А родителям не желают в матки играть? Нет. Прикинь, родители в тюрьму посадят, и ты останешься без родителей. Может, тебе тоже не надо банки грабить? Может, какую-нибудь другую работенку подыщешь? Не знаю. Ну, ты еще подумаешь, да? Чтобы они были здоровы и счастливы. Они тоже были добрые и счастливые. Я желаю своим родителям, чтобы они были хорошие, умные и всегда зарабатывали много денег. Счастья, здоровья, много денег и были, ну, и всего хорошего. Здоровья и денег. У меня были красивые и здоровые. Чтобы они хорошо работали, еще чтобы они были хорошие. Большой зарплаты. Чтобы много зарабатывали денег. Я желаю своим родителям, чтобы они были добрыми и хорошими. У них была хорошая семья. Я желаю, чтобы у них очень много было денег, чтобы у них очень много счастья было, чтобы они мне очень много одежды покупали. И чтобы я стала очень красивой. Чтобы дальняя песня нашей судьбе.
ласковый город, спасибо тебе. Мы не приедем напрасно, не жди. Есть на планете другие.